Я начну со стишков про себя. Я Богу докучаю неспроста, и просьбу не считаю святотатством. Тюрьмой уже меня преиспытал, попробуй испытать меня богатством. Томлюсь, когда тоской в родном пространстве, я силюсь отыскать исток тоски. Не то полил запах дальних странствий, не то уже пора сменить носки. Сядет курица на яйца, вглубляется цыплята, а поэт на яйцах мается, никакого результата. На пути к окончательной истине мы не стонем, не плачем, не ноем. Наши зубы мы некогда чистили, а теперь мы под краном их моем. Мы столько по жизни мотались, что вспомнишь и льется слеза. Из органов секса остались, у нас уже только глаза. Я прежний сохранил себе задор, хотя уже мне нет былого смысла. Поэтому я с некоторых пор подмигиваю девкам бескорыстно. Дряхлеет мой дружеский круг, любовных не слышится ави, а пышный розарий подруг уже не цветник, а гербарий. С роскошной концовкой короткой хочу написать и рассказ. Кутузов и Нельсон за водкой беседуют с глазом на глаз. Я не лев, недалек, без толков, да еще полыхаю, как пламя. Если выставить всех мудаков, мне б, конечно, доверились знания. А если мне вдруг повезет на Руси, из общего выпьет тумана, то девки заказывать будут такси на улицу и губермана. Ну, вы знаете, я вам хочу почитать небольшую подборку о политиках. Смотрите, когда мы жили в Советской империи, мы даже не знали, что есть такие люди, политики. Были вожди, которые указывали нам курс. Кто постарше, может помнить, 70-80-е годы, в самоиздате очень широко ходила моя подборка стихов о вождях. Она называлась очень по-московски. «Вожди дороже нам вдвойне, когда они уже в стене». А тут, смотрите, политики выступают, разговаривают, мы можем как-то о них думать. Подборка эта называется «Беда державы, где главней, кто хитрожопий и говней». Время наше будет знаменито тем, что сотворило пользы ради новый вариант гермафродита. Плотью мужики, а духом бляди. Хотя политики навряд имеют навык театральный, но все так сочно говорят, как будто секс у них оральный. Пусть объяснят нам эрудиты одно забавное явление. Везде, где властвуют бандиты, их пылко любит население. Брехню брехали брехуны, а власть захватывали урки. В итоге правят паханы и приплотненные придурки. Пришел я к горестному мнению от наблюдений многих лет. Вся сволочь склонна к единению, а все порядочные нет. Тяжел без удачи наш жизненный путь, тоскует земля без дождя. Младенцам нужна материнская грудь, политикам жопа вождя. У власти лежат те, кто ниже, зад безо всякого смущения. Но кто умней, корыстно лежит, а кто глупей от восхищения. Одна мечта все жарче светлей. Одну надежду люди не утратили, что волки превратятся в журавлей и клином улетят к ебени-матери. Я не люблю любую власть, я с каждой не владу, но я, покуда есть что класть, на каждую кладу. Теперь вам прочитаю очень для меня важную главу, душевно важную, о выпивке.